восхищаются ими вами что вы приходите сюда и все равно мы победим по-любому победим слава героя майдана слава героям майдана, слава! Слава героям майдана! <правда> мы видим что с каждым днем у нас помимо всего прочего пробуждается неиссякаемое чувство юмора я так понимаю что скоро мы можем выставить команду квн я думаю что мы победим в любых соревнованиях по этому виду юмора что касается э, наших дней, то сегодня прошла э, всеукраинская предупредительная забастовка. То есть, кто бы мог подумать, что в 21 веке люди будут выходить на забастовки. А вся Украина сегодня провела эту одночасовую э, предупредительную забастовку. Мы решили э, с депутатами от фракции Батьківщина и э, активистами партии Удар. Провести эту акцию около здания областной государственной администрации, около здания областного совета, которая забаррикадирована блоками, в которую очень трудно войти, очень трудно выйти. Но тем не менее мы надеемся на то, что она скоро станет работать в обычном режиме. Наше основное требование это было достучаться до Януковича, до руководства партии регионов, чтобы он услышал свой народ. Народ, который три месяца уже выходит на улицы, три месяца требует принятия каких-то кардинальных решений вот этой власти, вывода из страны, из глубокого экономического кризиса, от того, чтобы она не скатывалась в диктатуре. А это мы уже видим на каждом шагу. Мы видим произвол милиции, мы видим произвол судей, мы видим произвол прокуроров. И наша страна все дальше и дальше отходит от тех демократических норм. Поэтому мы люди вышли на, на улицы. Мы, мы пытаемся достучаться. И эта предупредительная акция, она была звонком к тому, что украинский народ может восстать, уже окончательно это эту власть. У нас нет нет премьер-министра, у нас нет правительства страна в этом глубоком экономическом кризисе. Сегодня на совместном заседании комиссии в областном совете рассматривался проект бюджета развития. Такого бюджета развития еще не было никогда. Его сократили до, до безобразия. У нас те объекты, которые должны строиться и должны приносить людям пользу, они все заморожены. У нас только одной кредиторки, кредиторской задолженности по, по сравнению с прошлого года и с позапрошлого больше 500 миллионов. И вот мы только будем расплачиваться за, за выполненные работы прошлого позапрошлого года. Но это, это цветочки. То, что ожидает нас в ближайшем будущем, мы видим, что творится с, этим, с нашей валютой. Она девальвируется. Это означает, что мы будем получать те же зарплаты, а цены будут расти. И при этом у нас нет правительства, и при этом президент не принимает никаких решений. Наше требование остается одно, это полная перезагрузка власти, это э, переход в парламентской президентской республики, это действительно э, должны работать в Украине те законы, которые есть в любом демократическом государстве. Мы должны отходить от тоталитарного режима, от этой диктатуры. И благодаря всем нам, благодаря всем тем героям, которые погибли, которые получили ранения, которые отстаивают свои интересы на Майдане, все-таки в нашей стране происходят какие-то изменения. Все-таки мы отходим от тоталитарного режима, и мы добьемся своей победы. Межгорье должно быть разрушено. Слава Украине!